Уважаемые наши клиенты, добрый день! Сегодня я хочу прежде всего с вами познакомиться. Меня зовут Елена. И представить вам очень интересную и востребованную модель электрокамина для дома. Вот такую, в классическом исполнении. Вот, эта модель у нас идет широкоформатная. Очаг 30 вставлен, стекло полукруглое. Обратите внимание на качество исполнения этой модели. Натуральный шпон, поверх МДФ, камень белый. Также эти модели возможны в нескольких сочетаниях цветов. Это беленый дуб, темный дуб и венги. Камень может быть как белый, так бежевый. Все под ваш стиль, вкус можно подобрать всегда. Посмотрите, как оно нам все приходит упакованное прекрасно. То есть все камины приходят в пленочке, в обрешетке. Мы всегда проверяем каждую модель на наличие сколов и скрытых дефектов, прежде чем вам предоставить ее. Вот эта модель у нас белый камень, темный дуб. Эта модель у нас белый камень и зеленый дуб, древесина идет. Оба эти портала поступили к нам на склад. Они созданы под широкий формат очагов. Также возможны эти модели в более компактном размере. То есть внешнее исполнение остается в точности такое же, но внутренний очаг используется более компактный в них. Соответственно, это снижает стоимость данного комплекта, ну и размер под более маленькие помещения. Вот такой классический возможно установить внутрь очаг. Он более узкий, более вытянутый вверх. Также возможно установить средний размер вот такой очагов. Это также с полукруглым стеклом и с прямым стеклом. Вот. И известная уже вам ранее модель очага, то есть вот она широкоформатная идет. Горение абсолютно одинаковое, что в этой модели, что в этой идет, только отличается размер. Функционал также тот же: обогрев, звуковое сопровождение горения, 2 года гарантии. Мы осуществляем также доставку и установку на место каминокомплектов, то есть полную ответственность за сохранность несем мы вплоть до того, что вы начнете использовать данный комплект. Обращайтесь к нам, мы подберем с радостью вам подходящий именно вам каминокомплект. У нас очень широкий выбор, разная цветовая гамма, на любой вкус, на любые финансовые возможности. Всегда можно что-то подобрать.